Нашего любимца зовут Брюлека. Порода его интерьер. Возраст его где-то полтора годика. Он нам как бы лучик солнца. В квартире, в доме в нашем. Возникла у нас проблемка. Мы заметили, что наш щенок при возбуждении стал не держать мочу. Где-то в 6 месяцев мы сделаем стерилизацию. Нам говорили, что как бы это могло изменить его положение. Ну, ничего особо не изменилось. Мы приехали в клинику, нам посоветовали сразу сдать э, там, перечень необходимых анализов. Мы все это сразу же сделали. До а сегодня доктор приедет к нам, и мы уже с большим нетерпением ждем э, все-таки причину и результаты того, наших анализов. Привет! Привет! О. Ой, мы писались. Да, я так... Ой, да. Все как обычно. Все как обычно. Ну, на самом деле, я почему пришел так вам? Пришли все результаты, они все очень утешительные. У него... Ой, У него абсолютно все исследования, которые мы проводили, абсолютно все нормально. То есть у нее нет воспаления в мочеводящих путях, но ну нет воспаления в мочеобразующих путях. У нее, ну, короче, все, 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 совсем все хорошо. Поэтому это, ну, не совсем а, болезнь приобретенная, скорее всего, это врожденная патология, связанная с нервной системой. Скажите, как вообще, с чего все началось и, и историю? Как давно это у него происходит? В принципе, с того момента, как мы его купили, Насколько вы его ну, Очень, рано. два, месяца. Два месяца. месяца. Даже не будем. Может, до двух месяцев. Из двух месяцев он с при... Сразу было. Да, при возбуждении у него что-то. Ну, мы это уже дома заметили. Ну, думали, может, просто что еще маленький, знаете, как бы, по свои там. Ну, как у Да, как у деток. С возрастом пройдет все. Ну, а вот с возрастом оно изменяется, то есть меньше, больше. Нету такого, что сейчас не больше. Сейчас... Его даже кастрировали, да? Да, да. Мы, мы Какие... нам говорили, не... что возможно что-то меньше. Не, поменялось, что он ходит правильно, не метит территорию после того, да, как расстреливает. То, то есть ходит а он, есть. он ходит на место, куда надо. Проблема недержания мочи бывает в результате нескольких факторов. Она бывает истинная, когда действительно э -э, причиной является слабость сфинктера мочевого пузыря она бывает в результате воспалительной реакции мочевого пузыря или сфинктера мочевого пузыря она бывает неврологическая или стрессовая когда организм животного именно вот так реагирует на какой-то стресс Далее онкологические заболевания. Ну и естественно по слабость неврологическая, ну чаще это физиологическая старость. В подавляющем большинстве случаев на самом деле вот этот симптом или эту проблему можно решить. Нельзя решить только, ну действительно, когда это неврологического характера. Но если это воспаление, то ну Нужно вылечить просто воспаление э, в мочевыводящих путях, и все закончится. Если это на самом деле не недержание, а желание собачки пометить территорию в своей квартире, но ну, есть радикальный, но все же очень действенный метод. Кастрируйте животное, и оно перестанет метить. И, соответственно, вообще решается эта проблема. Если это в результате какого-то сопутствующего заболевания, которое вызывает полидипсию, полиурию, то есть много собачка пьет, ну и, соответственно, много писает, то, ну, поставьте диагноз, почему это происходит. Ну, например, это бывает при сахарном диабете, это бывает при заболеваниях матки, таких как пиометра. Есть несколько вариантов развития жизни этой собаки. Первое. Так как это йоршевский терьер, Скорее всего, это связано с ну, несостоятельностью нервной системы. Центр э, мочеиспускания, э, вообще контроля за работой мочевого пузыря и сентера мочевого пузыря находится в двух местах. Первый, ну это понятно, головный мозг, который в принципе руководит всем. Да? И второй центр находится в районе э, поясницы, там где поясничное увеличение спинного мозга. Соответственно, если эта нужд совсем вам будет не в моготу, мы, наверное, отправим его на МРТ, посмотрим, где, в каком отделе есть проблемы. Дальнейшее развитие этого, этой патологии может быть совершенно в разные стороны. То есть это может быть на этом же уровне останется. Это эта патология может усиливаться, эта патология может уменьшаться естественным путем. Если это будет усиливаться, подойдете, будем дальше обследовать, поставим ну, уже неврологический какой-то диагноз и, соответственно, будем принимать решение. Доктор нас побывал и по результатам наших анализов нам сообщил, что в принципе для собачки это не угрожает мне жизни в будущем. Но если нам будет это мешать, как бы мы можем подъехать к нему, сделать еще некоторые анализы и сделать МРТ. Но мы подумаем, в любом случае, наверное, так и сделаем.